Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Занасти ХП, и сегодня у меня будет рассказ «Ветер солнце». Начнем. Давно поспорили как-то ветер и солнце. «Я сильнее тебя», сказала солнце. «Нет, я сильнее», сказал ветер. Спор продолжался слишком долго. Ни к какому решению они не пришли. И тут они увидели плотник. «Ой, на нем проверим, кто сильнее». «А что, хорошая мысль», сказал. «Хорошо, ветер, но первым будешь ты». Задул с такой силой плотнику пришлось накинуть плащ. Он все шел и шел. «Ну что, не вышло?» спросило солнце. Солнце стало сильно отсюда. Он скинул плащ и сел, чтобы немножко отдохнуть. Он был рад, что закончилась такая буря. Вскоре солнце стало очень сильно печь. Ветру ничего не осталось, как признать солнце сильнее его, а будет продолжить свой